Здравствуйте! Сегодня мы разберем два изделия. Это кулич и панеттоне. Они так похожи, но они настолько разные. Эти ароматные, пышные и сладкие изделия не просто украшения стола. Они несут в себе целый пласт культуры, традиций и, конечно, настоящую магию выпечки. Один пришел к нам из глубин русской культуры, другой из солнечного Милана, где без него не обходится ни одно Рождество. Казалось бы, оба сладкие, оба дрожжевые, оба праздничные, но на самом деле между ними огромная разница в истории, в технологии приготовления, в структуре, вкусе и даже в философии подхода. Мы разберемся, чем отличается достаточно плотный, вкусный и влажный кулич от воздушного панеттоне с большими порами и своеобразной отличительной структурой. Поговорим про тесто, закваску, технику замеса, как добиться правильной текстуры, какие ошибки случаются у новичков и что нужно знать перед тем, как приготовить эти два замечательных и таких вкусных изделия. Если вы думаете, что это просто сладкая выпечка, вы удивитесь, сколько нюансов скрывается за красивой глазурью и золотистой корочкой. Так что устраивайтесь поудобнее, впереди технология, история, тонкости и сравнения. Будет интересно, немного сложно. В финале этого видео я резюмирую все основные нюансы приготовления этих изделий. И начнем мы с истории. У каждого из этих изделий глубокие корни и своя философия. Кулич — это не просто праздничная выпечка, это символ. Его пекут раз в год. Раньше куличи были разного размера, от маленьких до очень огромных, весом несколько килограммов, для целой общины. А в детстве я вообще встречал куличи, которые выпекались в емкости, объем которой превышал 30 литров. Так что куличи могут быть совершенно разные, от супер маленьких до огромных. Это в большей степени еда, связанная с духовностью и ритуалом. В каждом регионе свои особенности. Кто-то добавляет шафран, кто-то топленое масло. Но суть остается одна. Кулич — это символ праздника. С панеттоне совсем другая история. Это рождественский десерт родом из Италии, точнее из Милана. И здесь, в отличие от кулича, больше сказочности, чем ритуала. Есть красивая легенда, что его впервые испек повар по имени Тони. Отсюда и название. Пане ди Тони. Хлеб Тони. Другие источники говорят, что его придумали в богатых домах как подарок на Рождество. Со временем панеттоне стал символом итальянского Рождества. Воздушный, ароматный, полный изюма и цитрусовой цедры. Он буквально пахнет праздником. Интересно, что оба изделия сезонные и редкие. Их не делают каждый день. И, наверное, в этом тоже их прелесть. Мы ждем их, как ждем праздника. И в каждом куске часть той самой атмосферы. А теперь к основе всего. К тесту, ингредиентам. Именно здесь начинается главное отличие между такими большими и важными изделиями, как кулич и панеттоне. Кулич готовится на дрожжевом сдобном тесте. Конечно, бывают варианты кулича и кексового формата, но здесь мы его рассматривать не будем, так как кулич кексового формата — это все-таки исключение, чем правило, потому что в традиционном варианте кулич — это дрожжевая сдобная выпечка. А это значит, что в нем много яиц, сахара, молока, сливочного масла. Все очень насыщенно и по-домашнему. Часто в рецептах используется ваниль, мускатный орех и другие специи. Но главное — это текстура. Тесто кулича получается довольно плотным и упругим. Оно поднимается, но не становится слишком воздушным. И в этом его шарм. То есть текстура и поры у кулича мелкие и должны быть мелкими. Потому что кулич в целом, даже дрожжевой, он больше похож на кексовую выпечку. Конечно, бывают и вариации, бывают разные рецептуры, скажем так, разные традиции, может быть, даже в разных семьях, в разных регионах. Но в целом, если брать усредненный вариант кулича, это все-таки мелкопористая сдобная выпечка. Он должен быть почти хлебным, но праздничным, сдобным, маслянистым, с большим количеством цукатов, шоколада, орехов и других добавок. Здесь важно понимать, что добавки, вот эта смесь добавок может быть любой. Здесь вы выбираете на свой вкус. Но по опыту скажу, что если есть цукаты и сухофрукты, это, наверное, будет лучшим вариантом. Орехи все-таки в меньшей степени подходят в кулич, хотя их тоже добавляют. Важно помнить, что вот эти изюм, сухофрукты
конечно же, должны быть промыты. Это логия производства кулича понятная. Его можно приготовить достаточно быстро. Сухие ингредиенты соединяются вместе, жидкие отдельно. Для начала замешиваем тесто до полного образования клейковины, а только потом добавляем масло и замешиваем до гладкости. Важно, не перегреваем тесто, и максимальная температура в конце замеса 26 градусов Цельсия. Редко, когда она может быть больше, если в вашем куличе достаточно много жира, то есть масла. После того, как тесто готово, мы вносим добавки. Обычно это примерно от 30% от общей массы теста. Почему добавки мы вносим именно после вымешивания теста? Потому что добавки, во-первых, при интенсивном замесе могут просто распасться и вмешаться в тесто. Особенно это касается изюма, кураги и каких-то мягких добавок. То есть вы можете потом их просто не увидеть. Во вторую очередь, и как бы это тоже важный момент, и можно поставить его даже и на первое место, это нарушение клейковинного каркаса. То есть когда мы добавки вносим раньше, чем образовалась клейковина, просто кулич может не вымешаться. То есть будет постоянно препятствие образованию клейковины, замес будет дольше, и вы просто можете перегреть изделие. И, соответственно, все временные промежутки будут проходить неверно. И, как следствие, вы просто не сможете получить нужный результат. Как я и сказал, добавок это примерно 30% к массе теста. То есть на 1 килограмм теста это примерно 300 грамм. Но здесь важно понимать, что сколько бы вы ни сделали добавок в кулич, как правило, их всегда будет мало. Поэтому если вы хотите, чтобы в вашем куличе эти добавки явно были и явно ощущались, я рекомендую все-таки добавлять выше 50%. Дальше мы поговорим о нюансах вот конкретно добавления всевозможных компонентов в тесто, и уже там я подробнее раскрою эту тему. Конечно, предварительно курагу нужно помыть, изюм помыть, орехи очистить, если это требуется. Важно, чтобы все вот эти добавки, ингредиенты того, что мы будем вносить в тесто, были нарезаны на равный размер. Потому что это просто облегчит нам дальнейшее нарезание кулича уже, и они не будут оттуда вываливаться. И так будет проще и понятнее формировать сам кулич. Можно всю эту смесь предварительно за 7-8 часов до приготовления теста замочить, например, в сиропе или в сиропе со специями. Понятно, что вот этот процесс замачивания также должен проходить после того, как вы предварительно промыли все сухофрукты. Этот процесс замачивания, он как бы уменьшает количество влаги в исходном тесте. То есть, если у вас есть сироп, например, 1 к 1, в котором вы замочили ваши сухофрукты, изюм, орехи и так далее, и вы не планируете его сливать, то есть сухофрукты и изюм впитают в себя часть воды, но часть воды у нас останется непосредственно в емкости, где они лежат. Поэтому воду, которая есть в сиропе, вы должны пересчитать. То есть, например, у нас был сироп 1 к 1, там 100 грамм воды, 100 грамм сахара. Вы сварили этот сироп, и вот эту воду, если вы не планируете ее сливать после того, как замочили в ней сухофрукты, а планируете добавить ее все-таки в тесто, вот эту воду нужно вычесть из основной воды в замесе. То есть, если в вашем замесе, например, 300 грамм цукаты вы замочили в воде, там, в сиропе весом, там, например, 100 грамм, то там было как минимум 50 грамм воды. И вот эти 50 грамм воды вы должны вычесть из основного замеса. То же самое касается и сахара, потому что сироп будет сладкий. И если вы добавите еще лишний сахар, то получится, что у вас будет слишком высокое содержание сахара. А как мы помним из предыдущего видео, это может негативно повлиять на брожение теста. Обычно, конечно, жидкость в куличе это все-таки молоко. Иногда бывает комбинация молока и сливок. Такое тоже возможно. Для более сложной технологии кулича можно использовать опару 3- или 5-часовую. Опара замешивается из муки, молока, дрожжей и сахара. Любую рецептуру, которую бы вы взяли дрожжевого кулича, можно переложить на такой формат производства. Для этого нужно взять часть муки из рецептов,
от 20 до 30% общей массы, 10% от общего объема сахара. Жидкости нужно взять столько, чтобы влажность опары была 110-120%. Воды больше, чем муки. То есть на 100 грамм муки у вас будет 120 грамм воды. И сколько-то дрожжей и сахара. Подробные видео о вариантах опары есть на моем канале. Я сделаю подборку этих видео и оставлю в описании, для того, чтобы вы могли посмотреть, какие виды опары бывают и какие, собственно, варианты приготовления опары есть, чтобы использовать в своих рецептурах. После того, как мы замешиваем опару, мы оставляем ее на 3 часа в условиях цеха. Нужно обязательно ее чем-то накрыть, для того, чтобы она не заветривалась. Чем более влажная опара, тем быстрее будет проходить процесс брожения. Чем более густая опара, тем медленнее в ней проходит брожение, и тем надольше вы сможете ее оставить. Опара — это тот полуфабрикат, который готовится от 2 до 6 часов максимум. Это можно полноценно назвать опарой и, соответственно, использовать ее в своих рецептурах. Вы можете взять свою рецептуру и переложить на такой вид технологии. Панеттоне же, в свою очередь, готовится чуть сложнее. В классическом варианте он готовится на натуральной закваске, что сразу делает процесс более сложным. Кроме того, тесто у него очень влажное, содержание жира и влаги в нем выше, чем у кулича. Это означает, что оно более липкое, ну и чуть-чуть капризное, и требует долгого и тщательного вымешивания. Клейковинный каркас. Без него тесто просто не выдержит своей структуры, не поднимется, не станет пружинить, то есть оно не будет воздушным и с большими порами. Также для панеттоне нужна мука очень сильная, с большим содержанием белка. Это от 13 до 15% в сухом виде. К тому же эта мука должна быть с правильным балансом ферментов, потому что важно не только количество, но и растяжимость готовой клейковины в тесте. Белок должен быть с высокой газоудерживающей способностью. Да, такая мука или дорогая, или ее вовсе сложно найти. Есть решение. Можно взять простую муку и добавить в нее сухой глютен. Он есть на маркетплейсах. Конечно, для каждого вида муки будет свой процент, но ориентируемся на 1-3% к массе муки. Содержание белка в вашей муке можно посмотреть на этикетке. Если там 11%, то добавьте от 2 до 4% сухого глютена. Если, например, на 1 кг муки, то это будет от 20 до 40 грамм сухого глютена. Тщательно перемешайте. Для того, чтобы клейковина теста была более растяжимой, используйте закваску от 3 до 10% к массе муки. Готовые рецепты я в этом видео вам не представлю, но базовые рецепты, от которых вы можете начать экспериментировать, вы сможете найти в моем телеграм-боте и вывести собственную рецептуру. Всегда стоит помнить, если белок в вашей муке изначально коротко рвущийся или с другими дефектами, сначала поменяйте муку и выберите ту, у которой хороший белок изначально, и только потом уже добавляйте в нее глютен и улучшайте. Для панеттоне, классического его варианта, используется закваска Левита Мадре. Перед тем, как добавляется предварительно, активируется. Ее даже можно сейчас найти в сухом виде на просторах интернета. Панеттоне может замешиваться в 2 этапа. Делается тесто, затем помещается в холодильник, то есть проходит холодная ферментация, как мы разбирали в одном из предыдущих видео. Затем основной замес. И только потом формовка, расстойка и выпечка. Что же касается добавок, то и кулич, и панеттоне любят изюм, цукаты, орехи, но с разным подходом. У кулича все перемешивается в тесто почти на финальной стадии в конце замеса. Панеттоне же важно, чтобы добавки не порвали структуру, их вводят очень аккуратно после полного вымешивания теста. По сути, и для кулича, и для панеттоне добавки вводятся на финальной стадии. Но у кулича есть некоторые, скажем так, допуски, можно чуть раньше, чуть-чуть попозже, а в панеттоне только вносятся они уже в самой финальной стадии. Есть еще один важный момент, это ароматизация. В панеттоне часто используют настоянную смесь, ваниль, лимонная и апельсиновая цедры, иногда мед или ароматизированные эссенции. Это создает тот самый узнаваемый запах, который трудно с чем-либо спутать. Так что если кулич — это надежный, понятный, проверенный, стабильный результат, даже если у вас мало опыта, то панеттоне все-таки требует дополнительных
навыков и навыков работы с таким тестом. Конечно, вы можете на просторах интернета, опять же, найти муку готовую именно для панеттоне. Такое существует. По цене она, конечно, будет выше, но там уже будет гарантированно тот нужный белок и правильный состав для того, чтобы получить отличный результат. После того, как кулич замешан, его нужно оставить на ферментацию в условиях цеха на 30 минут. После его можно разделывать на равные части, затем обязательно его нужно округлить. Кулич по сравнению с панеттоне относительно покладистый. Замешивается на обычных дрожжах, чаще всего прессованных или сухих. Тесто сначала поднимается, потом может обминаться 1 или 2 раза в зависимости от рецепта. После этого кулич формуют, укладывают в высокие формы и оставляют на финальную расстойку при температуре 28-30 градусов и высокой влажности 75-80%. Процесс, конечно, не быстрый, но вполне посильный. Главное это тепло, терпение и соблюдение технологий. После замеса, если вы, допустим, хотите сделать длительную холодную ферментацию такому изделию, как кулич, то можно в тесте его отправить в холодильник. Но важно понимать, что в этом случае дрожжи вы должны в дозировке снизить и потом уже соблюсти ту технологию, о которой я говорил в предыдущем видео. То есть поэтапно адаптировать рецептуру под холодное брожение. Панеттоне же это совсем другой вариант. Так как его делают на живой закваске, он требует четкого подхода в температуре. Важно, чтобы у вас эта закваска была по наличию, то есть ее надо постоянно поддерживать и подкармливать. Но, как я и сказал ранее, вы можете использовать сухую закваску. Процесс приготовления панеттоне занимает от 2 до 3 суток, в зависимости от технологии рецептуры. Сначала замес первого теста, которое готовится от 10 до 12 часов. Затем второй замес с добавлением сливочного масла, сахара, яиц, ароматических веществ и сухофруктов и так далее. Потом еще одна ферментация уже по сути в формах, то есть окончательная расстойка. И после этого выпечка. Вот это предварительное тесто, то есть которое 10-12 часов готовится, оно, как правило, не должно исключаться. На этом этапе это может быть приготовлено в условиях цеха, а может быть помещено в холодильную камеру и ферментироваться в условиях холодильной камеры. Технологии тоже бывают разные. Но здесь важно помнить, что ключевой момент, конечно, не рецептура и в панеттоне, и в куличе, а ключевой момент, конечно, правильно выбранные ингредиенты. И особенно это касается муки. Куличи чаще всего пекутся в бумажных цилиндрах, либо могут использоваться металлические многоразовые формы. Конечно, по моему мнению, с бумажными формами работать чуть проще. Не обязательно иметь по наличию многоразовые формы. Расскажите в комментариях, а как вы печете кулич. Панеттоне выпекается только в высоких бумажных формах, потому что они помогают сохранить нежную текстуру. И самый интересный момент, то что панеттоне обязательно после того, как он выпекся, его нужно насадить на специальные шпажки, железные или деревянные, то есть по сути проткнуть, и подвесить вверх ногами. Для чего это делается? Для того, чтобы структура, которая образуется внутри продукта, стабилизировалась и была такой, как нужно. Потому что она очень нежная, и если этого не сделать, он просто может осесть. Конечно, панеттоне имеет достаточно воздушную структуру, и внутри него очень много пустоты. Не всегда такие изделия могут нравиться. Поэтому кулич и панеттоне в большей степени это принципиально разные изделия и разный подход к технологии. Поэтому каждый выбирает для себя, что ему больше нравится. Температурный режим выпечки и того изделия схож. Он начинается от 160 и может доходить до 185 градусов. Важно выбирать правильный вес заготовки, чтобы ваша печь справилась. Теперь, когда мы разобрались в технологии, давайте обратим внимание на то, как они различаются по вкусам и что мы получаем в результате всех этих технологических этапов. Кулич — это традиционный, плотный, насыщенный, сдобный вкус. Сладкий, но не приторный. Все зависит от пропорций масла и сахара. Но в целом кулич остается довольно тяжелым. Это тот самый продукт, и каждый кусочек будет мягким и влажным благодаря его составу. Как правило, аромат ванильный, могут быть аромат пряности, обязательно присутствуют цукаты, изюм. Кулич в большей степени это хлеб.
Он не должен быть ярким, суперсладким и с каким-то насыщенным вкусом, потому что это все-таки такая вот сдобная выпечка в ее традиционном прочтении. И лучше здесь добиваться сладости за счет добавок. Тогда вкус будет более богатым. То есть сладость у изюма, там, кураги, у каких-то цукатов, она чуть другая, чем сладость у сахара. К тому же сахар вы можете всегда заменить на мед. Панеттоне — это, по сути, понятное дело, не кулич. Его больше можно отнести к десертной группе. Его текстура совсем другая. Она легкая, вкус панеттоне более свежий, с характерной кислинкой, потому что все-таки присутствует закваска. Здесь присутствуют яркие нотки цитруса, цедры, ванили. И если использовался мед, то и меда. Панеттоне точно не такой плотный, как кулич. Чем-то он напоминает отдаленно слоеное тесто. Часто в центре панеттоне может помещаться начинка. Это может быть ганаш разного формата или какие-либо другие начинки. Конечно, у этих изделий различается и подача. Панеттоне, как правило, нарезается на тонкие куски и подается по кускам. Дополнительно к нему может еще что-то быть подано. В то время как кулич — такая выпечка, которая подается в стол и, как правило, является центром всего стола. Поэтому у этих изделий в большей степени даже разная философия. У панеттоне обязательно есть миндальная корка, уже в выпеченном виде. Состав этого полуфабриката простой. Это миндальная мука, сахар, песок, яичный белок, крахмал кукурузный. Все ингредиенты перемешиваются до однородной массы, смазывается поверхность перед выпечкой, а потом уже отправляется в печь. В то время как кулич украшается после выпечки. То есть выпеченный кулич, он просто гладкий, такой куполообразный. А после того, как он остыл, мы его уже украшаем помадкой, как правило, на основе сахара, либо глазурью. Поделитесь в комментариях, чем вы украшаете куличи и что используете для украшения этих изделий. Кулич — это тот продукт, который нужно съесть достаточно быстро. В среднем кулич остается свежим, мягким на 3-5 дней. Он не хранится долго, особенно если он не упакован. Главное хранить кулич в закрытом контейнере или плотно завернутым в пищевую пленку, чтобы избежать потери влаги. Со временем он может стать слегка сухим, особенно если разрезан, но все же остается вкусным, и его можно подать дополнительно, например, подогрев с маслом и джемом, чтобы немного восстановить его мягкость. Панеттоне же, в свою очередь, чуть более долго хранится, чем кулич. В первую очередь за счет своего состава, большего содержания масла, другой структуры теста. Если его правильно упаковать, он может храниться больше одной недели точно. Кулич тоже можно сделать таким достаточно долго хранимым, но, как правило, кулич хранится меньше. В первую очередь сроки хранения зависят от состава, рецептуры и правильности технологии приготовления. Одним из основных технологических процессов, которые правильно влияют на срок хранения, это будет окончательная расстойка. Потому что перерастой, то есть более долгая расстойка, может негативно влиять на сроки хранения, и они могут сократиться. Недорастой точно так же может влиять негативно на сроки хранения. Выпечка. Неправильная выпечка, слишком перепеченное изделие, то есть изделие, которое стояло в печи слишком долго, точно так же может храниться меньше. Ориентируйтесь на те температуры, которые я сказал в предыдущем видео. То есть это 92-95 градусов по Цельсию внутри продукта. И то изделие, конечно, главное после приготовления не оставлять на открытом воздухе, а упаковать. Конечно, и кулич, и панеттоне в готовом виде можно замораживать. Важно хорошо упаковать. После этого будет разморозка, конечно. Панеттоне разморозится быстрее, потому что пора у него больше. А вот кулич размораживать придется чуть дольше. Но это уже скорее такой нюанс, который не всегда применяется. Но если вы все-таки хотите сохранить на какой-то срок, то можно еще вот таким образом увеличить слегка срок годности. Также для увеличения сроков годности кулича можно добавлять закваску от 3 до 10% к массе муки. Итак, самые важные нюансы приготовления кулича и панеттоне. Кулич — это
простое и понятное изделие в приготовлении, понятное по вкусу и традиционное. И если вы имеете небольшой опыт выпечки, то готовьте кулич. Если у вас есть время, знания, понимание и ингредиенты, то можно попробовать приготовить панеттоне. И теперь, как и обещал, основные нюансы, которые напрямую положительно или негативно, если их не соблюдать, влияют на технологию приготовления кулича и панеттоне. Чтобы объем изделий был нормальным и правильным, и их куличи и панеттоне важно правильно округлять перед тем, как вы помещаете его в форму. Поверхность сформованной тестовой заготовки должна быть очень сильно натянута. Тогда увеличение тестовой заготовки будет происходить равномерно. Это очень важный этап, потому что если вы даже сделаете все правильно, но формовка будет у вас неверной, то объем изделий будет существенно меньше. Влажность тоже важный момент при расстойке. В этом случае изделия будут увеличиваться равномерно. Для тех изделий, например, кулич, у которого больше добавок, чем 30%, нужна сильная мука с высоким содержанием белка, так как структура будет достаточно тяжелой, и муке, и всему тесту, как следствие, нужно быть достаточно сильным для того, чтобы выдерживать все эти добавки. Поэтому либо вы сокращаете объем добавок, либо улучшаете вашу муку, для того, чтобы получить нормальный объем изделия. Важен правильный замес, то есть должно быть полное образование клейковины, и только потом вы добавляете масло, потому что жир препятствует образованию клейковины, и вы должны четко соблюдать технологию для того, чтобы получить правильный объем, правильную структуру теста, и у вас получились изделия красивые по виду. Если в вашей рецептуре много сахара, то в этом случае сахар можно вносить в два этапа. Первую часть сразу при начале замеса, а вторую часть чуть-чуть позже с дополнительной водой. Для того, чтобы клейковина опять же полностью образовалась и сахар не так негативно повлиял на разжижение теста. Понятно, что сахар полностью должен раствориться в этом случае. На сегодня у меня все. Смотрите и другие видео на моем канале. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. До свидания.